Привет, Вероника. Я люблю тебя. Это взаимно. Ха-ха-ха, что? Нет? Конечно. Ты жирный кот, как я могу такого полюбить? Ха-ха. Ага, кто это пишет? Ах, Томас. Чувак, рассказывай, что у тебя там случилось. Дастин, сколько можно спать? В общем, вчера я признался в любви Веронике. Самой красивой, милой, белой кошечке. Она мне отказала, сказала, что я толстый кот. Слышишь, Дастин, слышишь я? И вправду жирный. Я должен похудеть, я должен, уверен, потом Вероника будет просить прощения. Слышишь, я и вправду жирный прощений. Просить прощения. Что? Как так, чувак? Не могу поверить. Я всегда знал, что Вероника-то еще. Короче, чувак, забей на нее, ты вообще крутой бро, правда, чувак. Ах, Дастин, мне так грустно. Эй, чувак, у меня есть идея. Что я? Дастин, ты сейчас серьезно? Спортивный зал? Ага, да ладно. Тома, если хочешь похудеть, нужно ходить в спортивный зал. Я устал. Не могу больше поднимать эту штуку. Томас, перестань, если хочешь худеть, то не нужно ворчать. И вообще это не просто штука, это штанга. Эй, Дастин, почему я не похудел? Это меня расстраивает. Чувак, ты серьезно? За один день не похудеешь? Что? Правда? Но я думал, что похудею за это время. Какой же ты глупый, Томас!